И он говорит, ветер дует, и я уверен, что, наверное, ветер был, когда он говорил с Никодимом. Чувствуешь этот ветер? Чувствуешь этот бриз? И ветер дует куда ему угодно. Интересная фраза. Он говорит, что ты можешь его слышать, но ты не знаешь, откуда он дует, откуда и куда дует. Ты не понимаешь начальную точку и точку назначения. Сейчас метеорологи тоже еще удивлены тем, как ветры, которые окутывают Землю, куда они дуют, и электростатические разряды, как в облаках они формируют капли, и когда капля становится достаточно тяжелой для того, чтобы упасть, а какую роль играет молния, и в наши дни это чудесно, а в те дни тем более. Никодим, ты чувствуешь этот ветер, ты видишь, что деревья движутся, что листья шевелятся, но ты не знаешь, откуда ветер пришел, ты не знаешь, где он начался, ты не знаешь, куда они дуют, и где конечный пункт, так же, как и те, которые родились от Духа. Есть доказательства этому, и есть то, чему ты веришь. Ты веришь, что ветер дует, потому что ты слышишь его и видишь последствия, но ты не знаешь, откуда он пришел и куда идет. Также те, которые рождены от Духа, должно быть доказательство. Ты родился свыше, но ты живешь как раньше. Это самое плохое, что ты можешь своим детям оставить. Родители, ты говоришь, что ты рожден свыше, но ведешь себя как язычник. Это полное непонимание. И правда в том, что они должны видеть и понимать, они видеть должны доказательства в вашей жизни. Как ветер дует, ты видишь и слышишь. Когда кто-то говорит, я рожден свыше, ты должен это увидеть, ты должен это услышать. Они другие, они уже не такие, он больше не пьянствует, он больше не матерится, он больше не ведет себя так, как раньше. Должны быть доказательства. И это то, что он говорит здесь. Для нас с вами совет в том, что Никодим говорит, ему нужно новое начало. Мне нужно начать сначала где-то. Мне нужно обновление. А как оно происходит? Если рожден свыше, и мы иногда проникаемся этим миром, и он медленно, можно сказать, отравляет нас, или истощает нас, и мы иногда находим себя, что больше нет в нас этой живой воды, и мы приходим к Господу и говорим, что мне нужно начать сначала, мне нужно вернуться к первой любви, мне нужно начать сначала, и источник тот же самый, источник с небес, только по Его благодати. И это течет только с Него. И ничего ты не можешь сделать, чтобы направлять Его любовь. Его любовь ты можешь получить только по благодати и прося. Религии недостаточно. Ты должен просить и верить. И ты религию можешь... Она тебе ничего не принесет. Тебе нужно быть рожден свыше. Ты должен иметь отношения с Ним. В этом физическом мире ты рожден. Тебе нужно родиться в небесном, в духовном смысле. И он говорит Никодиму, ты видишь, что ветер дует, ты не знаешь, откуда он и куда. Но ты согласен, что он жив, то есть, что он существует, ты видишь, как листья шевелятся, ты видишь этот процесс. Ты можешь сказать, ты сидишь под солнцем, и ты чувствуешь, что есть тепло. Тебе не нужно знать физику и понимать, как атомы взаимодействуют для того, чтобы понимать, что тепло идет от Солнца. Также те рождены от Духа. Тебе не нужно понимать это начало. Ты видишь в них эти изменения.